У нас все нормально, все стабильно, все очень хорошо. Все эти шероховатости уже давно прошли, поэтому работаем дальше. К среднему бывшему это давно разрешенный вопрос. Я не знаю, почему все так шум поднимают из этого. Мы к концу чемпионата уже все вопросы между собой уже решили давно. Но ситуация, как бы возобновились работы по стадиону. То есть от этого плана никто не отошел. Стадион будет строиться. Как быстро она построится, к сожалению, не смогу сказать. Уверена, что вот новый чемпионат мы начнем там. Но, к сожалению, там нет возможности для тренировок. Поэтому приняли решение, чтобы базироваться вот в Киеве. Проходим аттестацию, как бы все нормально идет, поэтому никаких изменений не будет. Проверенные бойцы намного как бы, удобнее. Мы знаем их возможности. И учитывая ту ситуацию, которая была у нас зимой, не все футболисты хотели бы прийти в клуб, где какие-то ну, проблемные вопросы есть. Поэтому пришлось укомплектоваться тем, что теми футболистами, которые верили, знали.